Що ж, київський комікон добігає кінця, але це далеко не кінець у відео, яке ми для вас готуємо. І сьогодні разом зі мною представник компанії Wargaming. Правда, вже як ви бачите, з припискою Mobile. Але тут є нюанс, відразу вас попереджу, Пан Артем, прибув до нас із Білорусі. Тож є сенс мені перейти на російську для нашого повного порозуміння. Що ж, здравствуйте, Артем. Добрий день. А, пожалуйста, расскажите, чем вы занимаетесь, какая ваша должность в Wargaming Mobile? А, меня зовут Артем Пермяков, я занимаюсь комьюнити а, в основном в Wargaming Mobile, я, я, я являюсь Player Experience Manager. А, я представляю отдел паблишинга именно Wargaming Mobile, то есть есть большой Wargaming, который вы наверняка знаете, как автора World of Tanks и многих других больших игр, но именно наше подразделение занимается мобильными играми и, в частности, изданием. И в целом, сам проект Gods and Glory: это нетипично видеть проект от Wargaming, в котором нет танков, нет самолетов, нет кораблей, нет техники. Как в принципе компания, которая четко ассоциируется с одним брендом, решилась на работу в какой-то новой для себя сфере. Мы всегда стараемся открывать для себя новые горизонты. И именно работа с мобильными играми это как бы, во-первых, это следование тренду во-вторых это попытка найти новые интересные перспективные проекты и у нас мало того что у нас уже есть сейчас мобильные игры многим известны как World of Tanks Blitz, Warships Blitz и также вот именно вот наше издательское направление оно ищет перспективные проекты у сторонних студий и мы осуществляем их поддержку как бы помогаем с продвижением продукта с его поддержкой Именно. И вот Gods Glory это как раз такой пример одного из первых флагманских проектов, который мы взяли именно как third-party publishing, и с которым мы работаем уже долгое время. Ну вот хорошо, именно я уже о Gods Glory узнал прямо здесь, на Комиконе, поэтому вкратце, для тех, кто вообще не в курсе этого названия, о чем этот бренд, скажите, пожалуйста, вкратце опишите эту игру. А Вкратце, если очень описать, это мобильная онлайн хардкорная стратегия с элементами RPG. Если вы когда-то, то есть если у вас был большой опыт игр там, с ролевыхами 90-х, то есть там Heroes of Might and Magic самый такой хороший пример, то это то, чем в основном вдохновлялись авторы-разработчики данной игры. То есть там есть знакомая атмосфера, какие-то знакомые геймплейные элементы, Uh, то есть человек, который играл в 90-е Вот именно в этом жанре И в основном Heroes uh, найдет, ну, как бы Он почувствует себя как дома uh, Именно Gods and Glory Она хоть и берет часть элементы Геймплея, какие-то определенные моменты Но в то, в то же время мы Вносим свой колорит В uh, эту игру То есть у нас есть, допустим, своя боевая система Она автоматическая, но она uh, Опирается на сильные и слабые стороны Юнитов У нас есть uh, 6 мифических богов который один как бы игрок может заручиться помощью одного из них и э, у него открывается ро большой ростер юнитов, которыми он может пользоваться. То есть ну, у каждого юнита из этих шести богов, а у каждого там может быть по 6 по семь юнитов разнообразных. У них каждого свои роли. То есть кто-то хилит, кто-то саппорт, кто-то атакует э, хорошо. И бою стоит учитывать именно слабые и сильные стороны их. И благодаря этому каждый игрок может построить свою уникальную армию. А если говорить о самом core gameplay игры, то есть игрок начинает как правитель своей своей столицы и постепенно ее развивает. То есть это в первую очередь постройки в городе в самом, но таким игра не ограничивается. Как только игрок прокачивается, у него для него открывается простор глобальной большой карты. Он может начинать свои завоевания, он может объединяться в альянсе он может вступать в войны или наоборот заключать союзы. У нас каждый день проходят глобальные события, которые требуют всех навыков игрока. И опять же, каждый может заняться тем, что ему больше всего нравится. То есть торговля, война, найм юнитов, исполнение каких-то конкретных квестов. И все это проходит постоянно. То есть игрок практически никогда не скучает. Плюс у нас каждую неделю или две проходят праздничные события. Мы стараемся постоянно придумывать что-то новое и радовать игроков. То есть там мы не ограничиваемся стандартным там Рождеством или Хэллоуином, но, например, вспоминаем какие-то редкие праздники или, наоборот, придумываем свои. Там, неделю например, что-нибудь в таком ключе. Ну, это так очень кратко. Ну и, в частности, я, даже несмотря на то, что иногда играем в многопользовательские игры, все-таки предпочитаю некий соло-опыт. Поэтому можно ли полностью даже сосредоточиться не на взаимодействии с игроками, несмотря на то кооперативное но или соревновательное, а просто сделать свою герметическую экономическую игру и играть дальше, скажем, в условное PvE с квестами? А, ну, вообще, если так говорить прямо, то э, в центре идеи все-таки MMO, э, то есть мультиплеерный опыт. Чем больше вы взаимодействуете с игроками, тем больше и легче вам играть. То есть, опять же, те же союзы очень облегчают жизнь. Но в целом, если вы зададитесь целью там, построить себе свою маленькую уютную империю и гордую армию, то да, конечно, это вполне возможно. То есть развивать свой город. Но, опять же, все-таки взаимодействие с другими игроками это ключевой момент. Ну вот, опять же, для начинающих игроков даже, опять же, это не реклама, просто я много играю в Warframe. И несмотря на ее главную механику, все же со временем они до... стали добавлять некие нарративные элементы. Даже пускай это будет один большой квест в год. Но есть нечто, что ведет игрока по пути именно базовых нескольких десятков часов игры. Предусмотрена ли у вас своего рода такая некая компания, которая поможет вам? поможет игроку встать на ноги и уже... У нас есть основной лор, как бы сюжетный, но нет такого прямо ведения по компании. То есть мы все-таки предпочитаем игроку давать максимальную свободу. Как я уже говорил, во-первых, то есть все-таки play your way. вы начинаете свою империю и просто развивайтесь так, как вам душе угодно. Какого-то сюжетного режима или истории нет, но есть как бы свой лор, по которому идет поистование. Вот это вот все, опять же, к лору привязанное. Обучающая стадия, то есть когда игрок только начинает, он знакомится с персонажами. У нас есть генералы, то есть есть главный герой игрока, который представляет его самого, и есть генералы, которые также обладают своими уникальными особенностями, это такие элитные юниты, можно сказать. И они тоже как бы, отражают часть лора, и через них игрок может больше узнать о мире этой игры. Хорошо. А именно премиум элементы для игроков, которые все же желают, как бы, сэкономить себе немножко времени. А насколько большая разница между именно хардкорным геймплеем и желанием получить что-то быстрее премиум? А... Или это все ограничивается только косметикой для ваших а, со... именно зданий? И мы героев? мы позволяем, например, ускорять постройку или какие-то процессы прокачки, исследований, например но, опять же, мы стараемся делать так, чтобы игрок мог спокойно, не внося никаких денежных средств, просто играть в свое удовольствие. Если ему захочется развиться больше и быстрее, пожалуйста, это присутствует, но тем не менее в основной идее все-таки то, что игрок может играть свободно, как хочет, когда хочет и сколько угодно тратить времени на это. Премиумные элементы не дают превосходства, разумеется, в игре никакого, да но позволяют как бы сэкономить время, то есть те, кто предпочитают сразу себе поскорее развиться и там допустим пойти по ВВП, которая, кстати, у нас очень активная, то есть сразу можно ускорить процессы, да, пожалуйста. Какие возможности присутствуют? Ну сразу сначала один вопрос потом второй. А если у вас система, когда с определенных противников поверженных рандомно выпадает э, некий лут? Да, Или разумеется. Ресурсы. Причем а, у нас есть много разнообразных типов взаимодействий с противниками, так скажем. То есть у нас есть на карте шахты, которых вы можете добывать материалы. У нас есть особый тип мобов, который называется монстры. Они сильнее, они дают а, материалы для а, заточки вещей. То есть если вы захотите улучшить, там, допустим, свой прекрасный красный топор плюс 100, а, вы сможете это сделать, побывав монстром. Также есть подземелья, где вы можете собирать тот же лут для крафта непосредственно. У нас очень большая объемная система крафта, зачарования, заточки и всего, что связано именно с экипировкой игрока. То есть у нас огромное количество брони, оружия, все это можно затачивать, все это можно там ставить какие-то самоцветы, то есть в таком вот ключе. Поэтому да, из выпадает многое. Ну и я просто ввел к чему, что если игрок выбирает путь наименьшего сопротивления, премиумный путь, то есть ли, есть ли для него какие-то даже небольшие процентные поблажки в плане частотности выпадения редких компонентов? Есть мелкие возможности, но они не так сильно влияют. То есть да, вы можете увеличить, допустим, открыть не три сундука подземелья, а 5. То есть это вам даст немного больше материалов, но тем не менее это такая, можно сказать, легкая поблажка. Да. да, легкая поблажка, скорее, в таком ключе. Ну и, наверное, главное, несмотря на рынке уже есть много игр похожего типа. Почему игрокам стоит выбрать именно Gods and Glory? Ну, во-первых, это наше большое, очень сплоченное комьюнити, сформированное уже за два года, прошедших после релиза. То есть игра уже, в принципе, не новая, мы уже давно в релизе, и у нас сформировалась очень большая база игроков. На данный момент у нас около трех миллионов игроков в 130 странах мира. То есть это уже очень такое большое подспорье, и, опять же, игрок может, допустим, найти себе компанию по вкусу. У нас большое русскоязычное комьюнити, опять-таки в Украине у нас очень много игроков, очень много в Европе, в Америке у нас есть сервера в, каждой, в каждом регионе, можно сказать. Плюс это, опять же, возможность играть так, как вам хочется. То есть, ну, не хочется вам ПВП, ну, пожалуйста, там, если вы ивенты, как вы хотите. Плюс разнообразие тактик. Наша боевая система очень сильно подвешена на тактику юнитов. Именно на то, что вы подбираете из ростера свою армию создаете ту армию, которую вы именно хотите. То есть вы хотите там перейти на правом, пожалуйста, вам герой танк, вам какие-то сильные танковые юниты, пожалуйста, там хотите больше защиту или дамажить, депейсить, сумасшедший, пожалуйста, это тоже возможно. То есть это, опять же, большая гибкость, которая есть не у многих. То есть, опять же, возможность составить свою именно тактику, которая хочется именно вам. Ну и вот даже просто сразу пришло на ум, а как у вас обстоят дела с асинхронией, то есть постоянно ли нужно быть онлайн или можно все настроить под себя и все дальше уже автоматически? Будет? А, на самом деле желательно вообще на самом деле большое частое присутствие игрока, потому что ну как бы можно заходить столько сколько хочется, но соответственно развитие будет не таким быстрым, как хочется. Да, есть возможность поставить какие-то процессы, допустим, с утра включить изучение, там проверить его вечером и поставить другое. Но в целом, опять же, из-за активного PvP элемента стоит быть осторожным, потому а, что... то есть боевая система не предусматривает асинхронии? Нет, нет, она не предусматривает асинхронии. То есть лучше не дремать, иначе можно проснуться в руинах на следующее утро. То есть такая возможность тоже есть. Опять же, я не зря упомянул эпитет хардкорная, потому что... Опять-таки, почему вот одна из фичей, почему у нас любят игроки, потому что... Если ты хочешь быть крутым правителем, тебе стоит постараться... Чтобы сделать свою непобедимую альянс и непобедимую империю. Да, Это мы помним, происходит. когда ты спишь, соперник качается. Да, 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 все верно, все именно так. Ну и именно планы на развитие. То есть вы уже упомянули, упомянули регулярные ивенты. Но чего как минимум стоит ждать в предстоящих будущих глобальных обновлениях, даже если они состоятся где-то в следующем году? В следующем году ну, мы, опять же, мы очень активно продолжаем работать над балансом игры, потому что такая комплексная и большая игра, как Gods Glory, требует постоянного внимания. То есть то, что мы сейчас нарастили механики основные и ввели вот, в последнее время различные возможности вроде монстров весной этого года, кажется, было. А опять же, мы добавили редкостью вещей. То есть те любители ММО, которым нравится пособирать фиолетовых эпиков, тем определенно понравится. А в ближайшее основное время мы хотим для начала поработать над этими элементами, чтобы довести их именно до э, той кондиции, которая нравится именно игрокам. А из большого, ну, следите за нашими группами, я думаю, мы еще расскажем. То я... есть там ждет нечто большее, чем просто новые акции, новые герои. Разумеется, разумеется, мы mm -hmm. собираемся наполнять активно контентом игрой дальше. Ну, к сожалению, я пока не могу поделиться подробностями, да -да -да -да. но следите за нашими группами, я думаю вы узнаете и увидите много нового интересного. Ну, что же, и мы надеемся, что все будет обстоять у Gods of Glory. все лучше и лучше. Спасибо. Игра будет все больше людей. А вам спасибо за беседу, желаем удачи. Спасибо. Спасибо за гостеприимство в Киеве. Да. Спасибо большое. Так что если на следующий комик уже прив... привозите новые обновления. И... Обязательно новых героев, новые обновления. И приходите тоже на комик посмотреть на следующий. І пофотографуватися з нашими героїнями, і я надеюсь, що вам подобається Кацендорі. Що ж, дякуємо пану Артему за таку чудову розповідь про гру. Ну а ви, звісно ж, не забувайте підтримувати це відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте палець до гори, якщо ні, палець вниз, з нічого ми ставимося до цього розумінням. Коментарі, підписки та поширення цього відео також вітаються. Що ж, на все добре, бувайте до зустрічі у нових відео на плеє. Дякуємо.